Чи можливо було побудувати незалежну українську державу без проведення приватизації, можливо, на зразок Білорусі. І друге питання, в якій мірі приватизація до теперішнього часу досягла первісно поставлених перед нею цілей? Я вважаю, що вона досягла частково неповною мірою. Ну, Зокрема, приватизація у нас планувалася в стислі строки. Я думаю так, що років за п'ять ми. Перебуваючи в 91-92 роках, думали, що малу приватизацію ми закінчимо за рік-півтора, а велику, ну, ще 2-3 роки. Зверху, за 5 років буде поставлено крапку. На жаль, Україна в цьому відношенні унікальна. Всі країни СНД, ну Білорусь ми не розглядаємо, по-моєму, вже давно забули, що таке приватизація, і живуть в більш-менш спокійному середовищі. Я думаю, що нас теж в лапках колотить, тому що не все ще приватизовано. І в зв'язку з цим ми не маємо в кінця, як сказав голова фонду держмайна, кінця в визначених строках завершення великої приватизації. Андрій Йосифович, прошу. Первые два. У нас не было выбора, мы не выбирали. Мы одна из стран определенного пространства, которое было постсоциалистическим, и никто нам не давал возможности выбрать иметь рыночное хозяйство, не имеет рыночное хозяйство. Все должны были это сделать, и все сделали это, кроме вот Белоруссии, и у них тоже есть. Но и приватизация там тоже есть. Поэтому э, я не, это не есть вопрос. Мы должны были делать приватизацию, история нас бы заставила это делать, и никаких альтернатив этого не было э -э, в отношении значит, нашей страны проводилась, достигла приличных цели. Понимаете, мое понимание приватизации, да, достигла. Почему? Мое понимание приватизации есть э, перевод э, нелегального первоначального накопления. Тут какая альтернатива? Альтернатива, если можно было сохранить предыдущий режим экономический. Если его нельзя сохранить, значит, и ничего не делать, то было бы нелегальное первоначальное накопление. Приватизация в какой-то мере частично перевела его в легальную стадию. В этом смысле э, это первоначальное накопление, как оно нам нравится, не нравится, а оно было необходимо и оно осуществлено. Ну, не до конца, но осуществлено. В этом смысле я э, считаю, что приватизация достигла своей цели. Кнопочку нажмите, пожалуйста. Паня Верховодова, говорите. А, я не эту кнопочку Значит, все однозначно признают, что приватизация нужна была и необходима для Украины. Вопрос состоит в том, как ее сделали. Как ее сделали? Вот международные эксперты, известные довольно, Стеглиц и Элерман, фигурально обрисовали, как это было сделано в России и в Украине. Они назвали это прыжком через пропасть. От социализма к капитализму нужно было перепрыгнуть страны в тот период решили перепрыгнуть одним прыжком на ту сторону. Значит, бывшие социалистические страны Восточной Европы на обратном берегу рука была Европейского Союза, и они перепрыгнули. А Россия с Украиной, не имея такой руки, просто не сумела перепрыгнуть. И сейчас упала. То есть коррупция, теневая экономика там и так далее. Вот эти все прелести в этом. И теперь самая трудная задача, как теперь, через пропасть мы не перепрыгнули окончательно. Прыгать в несколько прыжков нельзя. И поэтому нужно решать, каким образом перебраться на ту сторону. Вот это основная сейчас задача, которая стоит. Нужно, фигурально они говорят, строить мосты, а не прыгать. То есть мы висим сейчас? М -м? Висим сейчас Нет, мы уже там. Надо лечь на дно и успокоиться просто. Віталій Григорович Мельничук, прошу. Чи можна було побудувати незалежну українську державу без проведення приватизації? Не можна. Але ж Українська незалежна держава поки що не побудована. І в цьому є одна із причин тому, як проводилась приватизація. До речі, взаємозалежні. Друге, в якій мірі приватизація досягла? Вважаю, що досягла частково, саме виходячи з першої позиції. Оскільки залежність між, між тим, е, наскільки країна потужна економічно і не тільки економічно, е, е, є своє коріння в тому, як поводилася приватизація, то, і, тому я вважаю, що цілі досягнені частково.